жінки. Хочу жить свободно. Нужно срочно вернуться в комнату. Все будет. Надеюсь, я ничего не забыла. Конечно, забыл. Так. Одни инвалиды в команде. Здесь кто-то был? Смотри, сколько там. Кто сожрал стиральный порошок? А как это ты сделала? Думал, я не замечу? Ты как это сделала? Ух ты, подлец! Куда делся? Не вынуждай отца браться за ремень! Вот я бы показал, как надо. Давай, вставай! Наш сын решил сбежать! Решил поиграть в прятки? Легко просто. Угу.